3 числа, а потом резко похолодает. Ну, поймётся, сентябрь заканчивается. Да, даже был разговор, что обычно отопление с 1 октября включают, а были разговоры о том, что может быть придется даже включить в конце сентября. А вот. а, Дуба, ага, потому что ожидают уже холо... ночные температуры холодные, даже Понятно. минусовые. Понятно, да, да, Ну, ну так что это сам пальцев там. Ты закрывала ее, Олег. Олег закрыл. да Олег, закрыл? Mm -hmm. да, если Олег такой закрыл, да. Ну, так что да, это я хочу сказать. Ну, так обычно, вот эти уже несколько лет, что они так в конце сентября протапливают. В советское время было начинали и только 2 октября. Да, да вот так вот было. 2 октября, да, да. да. А тут так немножко протапливают, значит, ну, может, будет протапливать. Нет, да. нет, нет, потому что вот я говорю, потому что поскольку прогноз такой, что уже вот в последней декаде сентября могут быть ночные заморозки, и дневная температура не очень высокая, а они соблюдают баланс. Нужно, чтобы была температура не средняя, суточная, не ниже плюс восьми. Если ниже плюс восьми пять дней, они включают отопление. Mm -hmm. ну, ну, так что да, это самое... Конечно, хорошо, когда уже это, рябенькие там все батарейки... А то, что погода холодная... Конечно, мало будет. того, еще и от этого еще такая, как, как сырость такая, ну, неприятная ощущение. Ну, так, да, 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 да. Ну, ну, так, что значит, в общем, это самое... Ну, моя бабуля так ничего, так? Не, моя бабуля ничего такого, вот тоже мучается у нее, видимо, то ли от... С, с ветром связана, не знаю, ну, с сосудами головного мозга, конечно, связано У нее чуть в последнее время стала очень голова болеть. Давление нормальное, а голова болит, ну, значит, сосуды сжались совсем. Понятно. Ну, так тоже, да, так это сам организм-то износил ну, все сосуды, все сосуды, все износилось, да, так что это все, это, это понятно. Но, ну, так что, да, вот, доживаемая, вон, я тоже все тебе говорила, сколько так, с Татьяной, так все. Вот mm -hmm. нашему же да, да, да. ну, у нее уже вот 93 года ну, ну так, так она все так не тут вот и куда мы поздравствуем плохо очень то это самое ну, к ней ну у нее есть там это самое и, и внучка приходит и внук приходит а приходит женщина которая там чего-то приготовит, приготовить и так уберет на ну, так что это самое, очень говорит, наверное, что умирает, но ну, умираться нам надо же. Не, так. ну, мама-то в этом отношении еще нет. Она, например, тут позавчера пироги пекла, вчера пылесосила, а, там в этот самое, то блины печет, и гулять ходит каждый день. Это нам... Ну, это редко, это так редко. Так. А также у меня, я же говорю, сколько мои знакомые поумирали. И там 75 или 5 на душовых Не-не-не-не, он там, там у него с... он сестра стиральной машиной что-то разбирается. А ну, ну так я, я теперь, это теперь Ну так я хочу сказать, да, нормально, что когда уже старый такой жидкость э, э, уже жизнь. Да, ну, конечно, меня, тяжело. Да. да. Ну... Молодой, тяжело. Вот что хотел сказать. Молодой. Молодым тоже не легче. И в детский сад надо ходить, неохота. Это, да, и потом все-таки сейчас вот молодежь рождает, рождается. Ну, больные дети рождаются. Даже если здоровый, надо в школу ходить, в детский сад. Сейчас я никуда не хожу, мне в кайф. Как ваша пяточка, да, Олег? А прошла. Прошла, да? три, три дня, четыре, четыре дня в гипсе, и все. Отлично. Все чудесно, это да, вы технологии. Я, я То есть да. сухожилие было воспалено. Угу. Три дня в гипсе, и все прошло. Ну, ну так что, значит, вот, да? Ну, Потом зато мне и кота напала. Я икал да. неделю. Да, он икал и Ну типа икал, да? я икал неделю, я, скорую вызвал туда-сюда. Потом пошел к невропатологу, невропатолог говорит, похихикал, говорит, вот знаете, таблеточки, фанаты, пам. Я два раза выпил эти прошу. И все успокоил. Да, и все как бы там То есть типа, главное, главное знать, что делать. Да, фонозепам, да, потрясная вещь, мои, да. Не повезли, и ничего не да, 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 там да, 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 вот фонозепам Принимаю. чудесная вещь, типа, как бы не спишь фонозепам. Да, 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 вот ему тоже для сна. Страхи фонозепам, фонозепам, фонозепам фонозеп. типа, mm -hmm. это самое. Все фонозепам, это? только он строго по рецепту. Ну, строго по просто ему употреблять не надо, потому что он там привычку вызывает туда-сюда, как то есть, а так аккуратненько им пользоваться. То есть, я так по две таблетки от икоты, а сейчас Экота прошла, я так Ну, Я так, и 24 Я не спал. не спал. наказать. Ну, так Да. Неправильное обращение с организмом приводит к плохим последствиям. живете? Я живу в... Корабли 37. 37. А в доме 31, там, говорят, химчистки есть. Если человек химчистка. Ну, наверное, есть, там, а там, там, там большой в комплекс в 31 доме да, всего да, да, там. Да, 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 И ателье, еще что-то там много ну, чего. Свистит, сухистки, а -а -а. Там <свеч> ну, так что да, эти самые проблемы, трудности, когда-то там, ну, я говорю, что я вот до этого шоу Вода три, что у тебя стало такая, а так-то я же да, помню, конечно. Ходила туда и на заливе, а все, приду, чего-то так поделаем. Не, не так, как молодой, но все равно так все. Ничего было. А это вот уже вот это самое вот, вода три, что я так... Ну, это тоже 83 года, да. Года, нет, года. Нет, конечно, а потом вот то, что вы тогда в больницу попали с тяжелым, с тяжелой вещью, это что же сказывается? Оно же тоже уже нарушила весь образ жизни и режим, и все, и теперь уже по-другому. Да молодец она. Уж, ее как... Колол, да. Уж как с ней было тогда? Я говорю, да. мы тогда с Томой думали, ну и все, через две да. недели придем, уже все. Да. Вы, да. это, это вообще просто вот... Да, Олег Николаевич поставил. Это, это просто удивительно. Ну да, типа работали с бабой Настей, mm -hmm. возили ее по больницам, туда-сюда mm -hmm. -сюда кололи, памперсы ставили. Я уж там рука колоть из стола. <свят> Еще лекарства остались, кому надо? Ну, ну так что, значит, <свят> вот знаешь. это самое. Ну так вот я говорю, что э, так и сказано, что жизнь наша не малина, проблемы, все бывает. Бывает лучше, бывает хуже, да. Ну, так, что как как это? говорил Эклисиас, что вообще наша жизнь, ничего в ней хорошего нет. Живем да? лет 70, да, получим, да. слушай, 80, и особого радости нам жизнь не приносит. Да, да, да. В основном, потому что заботы всегда, но они всегда. Да, вообще человека. радости только пожрать, в принципе, поспать. Ну и все, как бы, романтические отношения только проблемам родовой. Prueba, ну normalized. это как себя настроишь. Не, ну, в основном в мире <с juveniles> просто <если> посмотреть ну, это... статистика, то есть мордовой <с Rosie> разводы, типа разводы там ножовке, почва, типа много. мне. Поэтому <с�� Ou så> то есть, романтические отношения удовольствия не дают. Удовольствие дают пожрать. Пожрать вот искупаться, поспать. Вот все удовольствия поэтому. Романтические отношения трагедия. Романтические отношения как бы позитивные только у религиозных людей они друг друга не бьют, да, типа, потому что они что стараются что в соответствии с Божьим законом. Да, себя да, вести. да. То есть, как бы направлено, как себя вести, конечно, как жить. Типа. Конечно, да, Обычные да, люди, да, люди, да, люди да, мордобой, типа туда-сюда, измены там. Потому да, что да, типа, разноглазный секс, как бы, Ну туда -туда. это да, но это Весной, сфере, да, все да, все, что противоречит сестером, Божьему закону. Дестором, как бы да, да. Вот когда говорим Божье наказание, в принципе, если вникнуть, что значит Божье наказание. Бог сказал, вот вам как бы да, да, да. круг э, образа вашей да, жизни, да, да. потому что я вас знаю хорошо, да. прекрасно, я вас создал, вы должны да. делать так, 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 тогда да. все будет да. более-менее, вы будете жить. Ты не хочешь скорби, да. не греши. Да. Не скорби, да, но если ты да. идешь поперек этого, да, то да. ты вот и получишь да. Божье наказание, потому да. что ты идешь поперек Бога. Да, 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 да. Я же, ну я так смотрю тоже религиозную вот программу, но это так. Кирилл, ты, это ты знаешь? Кирилл, да, знает. Да, Ну такой он, значит, вот тоже говорит, что Бог дал человеку разум. Дал Бог нам разум. Конечно, дал. Он... И мы должны, значит, жить по разуму, не так, что, что думали, то делали. Мало того, он дал нам разум, и помимо разума, да, вот положим э, та же наборная проповедь Христа, да, он нам дал вот эти направления в жизни. Да, да. Да? что вы задействуя свой разум должны вот так себя вести и если ты а многие же считают у меня есть разум и я буду жить так как я считаю правильно да, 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 да. Да? но наш мозг сейчас не в такой степени работает как у совершенного человека да, да. поэтому сам ну самому невозможно себя направить да. на правильный путь но Только так, соблюдаешь то, так, что чтоб, сам, если соблюдаешь, что Бог предлагает. И сейчас вот посмотрим, что там творят, что и, и в стране, и в мире. Ой, вообще, да в мире ужас Все творится, это нападают, да. всякие эти самые собираются, возмущаются. Mm -hmm. Конечно, потому что сейчас очень сложная экономическая обстановка во всем мире. Ну да, да. да потому что все страны друг от друга зависят, все в этом котле завязаны. И сложно у всех, а когда сложная экономическая обстановка, тогда всегда всплеск насилия идет. Всегда. Потому что людям не хватает денег, они не знают, и, да. и начинается вот это все. Да, да. И поэтому сейчас... Ну так, что плохо, плохо и это посмотришь, ну, тут вот, вот, значит, будут же выборы, воскресенье, ну ты голосовать не будешь? Ну, нет, я не хожу голосовать. Нет, ну я-то я и не хожу, но приносит. Ну, ну подсказано, таким, это сам приносит. Нет, мама мам. у меня, мама ходит. Мама ходит? Да. Ну, мама, твоя мама, твоя молодец. Мама молодец. ходит, мама обязательно. А... Вот за кого голосовать? Ну, конечно, те люди, которые, вот которых уже вот они там поработали 4 года, 6 лет, ну ты уже знаешь, вот этот человек, вот он работает, он действительно что-то отдает. А когда новые, а кто его знает? Чтобы человека узнать, надо с ним путь соли съесть, чтобы его узнать, а что он вообще. А то, что они говорят, ну вот часто же бывают, говорил одно. О, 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 далеко да, ходить да, не да. надо, президент Америки. Его когда избирали, чего он только не обещал? Просто золотые горы. Да? И даже премию мира получил. И в результате его правления, что творится? Одна сплошная война. Пообещала одна, а получ... потому что люди от себя-то не зависят. Да, да. А зависят от обстоятельств, да. от окружения. И все. Ну, я хочу сказать, что я жила в советское время, мне нравилось. Ну я голосую всегда за коммунистов. Они сейчас не, не, те, которые были тогда. Ну, хоть те, хоть не те, но все-таки это социалист, все-таки это самое социалист все -таки. К социализму уже не вернуться, потому что для того. Нет, ну я хочу сказать, ну все равно я. Ну это понятно. Да, да. да? Я, если мне то нравится, я за, за да, это люди, понятно. Да, ну, кому-то там Жириновский нравится, кому-то, значит, так и там это самое. Ну, Жириновский, я, я говорю, что я коммунист, значит, что было все-таки это самое, и что мне, мне нравится, что же все это. Да, я вот кое-что, видишь, вот, давали жилье по очереди, давали. Сейчас тоже дают? Ну, то, да, кому вот, дают? У, всем дают. У меня вот только что, у меня дочка работает в детском садике, ну, и напарница ее только что по очереди получила квартиру замечательную. Ну, это, это, я знаю, редко, у меня вот сколько я знаю, все живут а, такие, в живут и на очереди. Много еще, стараюсь. да, много коммуналок. И что точно не то, что поставили на очередь? Она тоже была, жила... А никто их не ставит на очередь? Она тоже жила... Нет, ставят сейчас очередь здесь, на нее ставят, только надо бумаги определенные на это иметь, ну, есть понятно. условия для того, чтобы стать на очередь. Она жила, правда, не в очень... Ну как, не в большой коммуналке, у нее всего одна соседка была, но поскольку у них молодая семья и ребенок родился, их поставили на очередь сразу. И вот сколько они ну лет пять они стояли на очереди, через, через, пять лет вот она получила квартиру. Ну так что это, а так на вот в коммуналках и что это сам потом всякие, а у одних, у одних у денег много, у других у -то, у того, что то А у а другие там, если пенсия такая концы с концами как-то свести, ведь все дорого, и, плать, и, жилье дорого, эти самые, mm -hmm. за все платить, там и газ, и свет, все за все надо платить. И это самое поезжиное, продукта дорогие очень. Ну вот про коммуналки, честно говоря, вот все это коммуналки из Советского Союза остались. Вот все, что у нас в коммуналке, на, ну, в таких районах, как вот Невский проспект, там старая часть Петроградка, это все от Советского Союза осталось, их не расселили, они так и, нет, так и пришли нет, в эту жизнь кажется, в коммуналку. Конечно, осталось. Неужели, конечно, конечно да, Много-много да. много осталось. Но, Есть но... такие сумасшедшие коммуналки. Такое количество комнат в коммуналках, что вообще я не представляю, как там люди живут. Это вообще. Это у меня брат двоюродный женился когда, и ушел жить к жене. Mm -hmm. А она жила в коммунальной квартире, вот площадь Восстания, вот ну, это круглая, да, и там такой дом, его утюгом называли, потому что он на Восстание выходит своей узкой частью, а на Сувор... туда, к Суворовскому, расширяется такой дом. У них была коммуналка, я уже не помню, по-моему, семей 12. И, а у нее комната была как бы вообще так смешно, очень, как бы посреди квартиры вот этой mm -hmm. сумасшедшей, mm -hmm. вход из прихожки, а стена у нее примыкала к туалету. Да. Yeah. Да, это... Одна стена в коридор, вторая к туалету, да. третья, где окно, это во двор колодец, притом колодец, ну, просто совсем маленький, да еще да. там да. этот черный ход в магазин. Да. И вот эта машина разгружается, загружается, да. вот этот да. звук бесконечный. Да. И вот они, они так жили в этой коммуналке как да. раз да. вот, до, до, до перестроечных времен. А потом, когда вот уже пришла эта перестройка... Долго их не могли расселить, но потом все-таки какой-то иностранец купил всю эту коммуналку под какие-то офисы. У них был второй этаж под какие-то офисы. И он всех их расселил в отдельные квартиры. Всех. Ну, надо Притом расселял долго. Ну, Все вот что кому нравилось, то, да. то, то и получил тот. Ну, Но да. расселял он их где-то около года, наверное. Ну, пока да, подобрал да, всем да, то, да. что им нравилось, да. ну и по деньгам как бы сходилось. Ну, да, всех да, расселил да, всех. Да, ну, здорово, здорово. И, да. Здорово, да. и она уехала вот, вот на комнатную квартиру в хорошую. Здорово. Да. Так что ну, все-таки какие-то такие подвижки-то есть. Да. Нельзя сказать, что вот совсем ничего не делается. Да, делается да, да, да. просто, ну как, население это прибывает. Сейчас же очень такая большая рождаемость. вот был период с 90 го года, когда вообще, ну, как бы, и и не рожали женщины. Ну, тяжело было, да, денежно да, и да. по-всякому, да. А сейчас... Очень да, много, вот сейчас по три ребенка у молодых семей очень много. По три ребенка, а то и по четыре. То есть население увеличивается. Поэтому, конечно, проблемы-то есть. Но сейчас все-таки вот дают материнский капитал, который можно вложить, как раз в квартиры, чтобы там увеличить площадь. Так что делается? Делается много. Просто... Страна наша большая, население наше да, большое, да. сложно. Ну, пока тут что этот Кирилл, этот, ну вот что этот, с, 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 этот ну, религиозный. Ну, да, да, да. Пока что туда на Урал поехал, там Да, вот. он даже он там на край земли съездит, он на Чикотку туда. Да, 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 пока да. Ну и так там-то так показывают, эту самую этот север, да, ну так все так, так. Ну красиво так. Красиво. Да. Да. Там уже у нас на самая Чукотка, так это же совсем близко к Америке, там же пролив-то небольшой всего, всего 6 да. километров. Да. Отдали же тогда Аляску Америке, она же наша была. Да. Русская. Да. Да. Подарила Екатерина. Да. да. Ну так, что это самое, что так грустновато. Ну, это старое, да, не радует, да, но вообще так вот посмотришь, как что-то. Делается в мире, так что. Ну конечно, сейчас тяжело везде. Когда экономический кризис очень тяжело всегда. Да, да. да когда да. вот жили получше, ну и как бы поспокойнее было, а как только экономический кризис, так вот все вот эти все эти беспокойства начинают. Ну так что... И, конечно, очень взбунтовали природу, очень взбунтовали. Так взбунтовали я прямо ужас, что делается везде, то землетрясение, то наводнение, то пожары, да. то ну да. нет покоя в природе, да. нет покоя, да. без конца вот что Да, получается. и вот я хочу сказать, что вот такой сильный ветер, вот я вспоминаю, куда я шла работала я вообще. Че? Так не было такого, чтобы такой громадный. да, редко было. Ну, да, когда там по -по когда по -по, да, по не, Ну такой ветер, тут такие же у нас вот, прямо деревья вот там. Да, да, да. Так тут вот да, были было все сносило. Притом это часто теперь бывает. И не, не то, что вот там. Да подул немножко и все, а да. день, два, три, может, подряд да, вот да, несколько да, дней да, все это да. потому что же да, что... так всю ночь? Ну, что делать? Это все качает. Да, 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 человек. Я, я, я ему говорю, где вечерок отдохни, ну что ты работаешь, все иди. Он говорит, пойду, а они идут. Понятно. Все да. дело в том, что, конечно, своей трудовой деятельностью человек нарушил все да, законы. Да. Бог их заложил. А человек что да, нарушил. Да, ну да. вот теперь пожинаем плоды своего творчества. Да. Ну так что, в общем, это самое. И как-то в ну, этом году до да, лета такое холодное, как-то такое. Холодное лето было. Лето, да, было неприятное очень. Да. Отдельные не были, конечно, теплые, но как бы вроде и тепло было, но было очень сыро. Ну, столько дождей это просто. Да, да. Но... Все, залило, просто залило да. все. Ну, так, что Хотя же... в другой местности было сухо даже, потому что а вот такого равномерного нету вот этого, как раньше было, да? да Все-таки, да, да, ну да, пошел да, дождик, да. ну день-два прошел, все закончилось, да, да, дальше да все нормально. Да, да. А тут бесконечно. Но, но, так, потому что что вот да, по другому да. теперь идет. В общем, как чего тут? что-то.